Привет, друзья! Так как сегодня я буду встречать гостей, я проснулась очень рано. Кто смотрел мои прошлые влоги, знают, что у меня в конце июля был день рождения, но мы как раз были в отпуске. А сейчас мы вернулись домой, и я решила приготовить небольшой фуршетный стол и отпраздновать в кругу родных. И сегодня у нас будет немного кулинарный влог. Я покажу вам, какие вкусняшки я приготовила. И не просто покажу их вам, мы будем их готовить вместе с вами. Вчера вечером я уже испекла 2 пирога, а сейчас приготовлю остальные блюда. Так что заваривайте себе чай, присаживайтесь, включим спокойную музыку и будем готовить вместе. У нас будет 3 соленых блюда и 3 сладких. И муж возьмет еще тортик мороженое, и я думаю, хватит. Сейчас я позавтракаю и приступим. И первое, что мы сегодня приготовим, вот такие вкуснейшие канапе к шампанскому. Я не первый раз их готовлю, и я уверяю вас, что это очень вкусно, так что берите на заметку. И для таких канапешек нам понадобится упаковка вот такого тостового хлеба. Сразу нарежу на равные квадраты, и каждые 2 квадрата мы будем заполнять разной начинкой. Для первого варианта я уже крабовые палочки натерла на мелкой терке и смешаю их с майонезом. И добавлю немного черного молотого перца. И присолите по вкусу. Затем смазываю этой начинкой хлебушек и накрываю вторым кусочком. Сверху я уже смазала майонезом и выкладываю слоем консервированную кукурузу. И пока эту заготовку убираю в сторону. Для второго варианта обе половинки хлебушка смазываем творожным сыром. Затем выкладываем слоем копченый лосось. Накрываем второй половинкой и сверху снова смазываем творожным сыром. И пока откладываем в сторону. Следующие 2 половинки смазываем майонезом. И сверху выкладываю яичный белок, который я натерла на мелкой терке. Накрываем второй половинкой и сверху смазываем майонезом. И убираем в сторону. Следующие обе половинки смазываю творожным сыром. Затем беру вяленые помидоры, нарезаю их мелкими кусочками и выкладываю сверху. Накрываю второй половинкой и сверху также смазываю творожным сыром. И убираю в сторону. Для последнего варианта обе половинки хлеба смазываем майонезом. И сверху выкладываем тунец. Накрываем второй половинкой и сверху снова смазываем майонезом. А теперь беру первую заготовку и разрезаю ее на 16 квадратиков. И получаются вот такие маленькие аккуратные кусочки, как раз на один укус. Ну а теперь украсим. Нарезаю крабовые палочки крупными кусочками, затем накалываю на шпажку и скрепляем этой шпажкой наши заготовки. Половину мы украсим крабовыми палочками, а вторую половину мы украсим черными маслинами. И получилась вот такая красота. А теперь беру заготовку с майонезом и белком, нарезаю на 16 частей и сверху выкладываю кусочек листового салата. А теперь берем красную икру и выкладываем немного икры в серединку. Половину мы сделаем с красной икрой и половину с черной. Накалываем шпажки, и канапе с икрой готовы. А теперь беру заготовку с творожным сыром и лососем и выкладываю также листочки салата сверху. Затем беру небольшую полосочку лосося и, закручивая, получается вот такая маленькая розочка. И выкладываю ее сверху. И получается вот такой симпатичный бутербродик. Накалываем шпажки и готово. И вот такая прелесть у нас получилась.
Дальше беру заготовку с майонезом и тунцом и сверху посыпаем желтком, который я натерла на мелкой терке. Также нарезаю на 16 частей и сверху мы украсим маслинами. Половину канапешек я украшу зелеными маслинами, а вторую грибочками. Грибочки у меня маленькие, накалываю их на шпажку и выкладываю сверху. А если у вас нет грибочков, вторую половину можете украсить черными маслинами. И вот такая вкуснятина у нас получилась. На следующую заготовку с вялеными помидорами выкладываю тертый яичный белок. Нарезаю на кусочки и на половину из них добавлю немного пикантной смеси из горького перца. И получатся нежные для девушек и пикантные для мужчин. И это был последний вариант канапешек на сегодня. Вот такую красоту я приготовила к сегодняшнему фуршетному столу, и все будут довольны. Я надеюсь, и вам эта идея пригодится. А сейчас перейдем ко второму блюду. Покажу вам, как я готовила вот такой красивый персиковый пирог. Получился очень вкусный, поэтому советую вам его приготовить. И для этого пирога мне понадобилось 80 грамм растительного масла, 2 яйца, 100 грамм сахара, пол-пакетика разрыхлителя и 320 грамм муки. И еще мне понадобилась баночка абрикосового варенья. Сначала я смешала яйца с сахаром и хорошенько взбила венчиком. Затем добавила растительное масло. Затем я разрыхлитель смешиваю с мукой и добавляю ее в несколько этапов. После того, как добавила всю муку, тесто перемешиваю руками. И получается вот такое мягенькое тесто. Форму для выпекания я уже постелила на дно пергаментную бумагу, а края смазываю сливочным маслом и присыпаю мукой. И сейчас тесто распределяю по всей форме. Края формирую немного повыше, чтобы поместить всю нашу начинку. Примерно вот так. А теперь заполняем пирог вареньем. У меня абрикосовое, а если у вас есть персиковое, еще лучше. Но с абрикосовым получается тоже очень вкусно. Так как мы сверху будем выкладывать персики, много варенья не нужно добавлять. А теперь берем персики и нарезаем их на дольки. У меня ушло 6 средних персиков. Дольки я нарезаю среднего размера, не совсем тонко, примерно так. А сейчас выкладываю их по кругу нашего пирога, вот таким образом. Ну вот и готово, а теперь можно отправлять в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 180 градусов и выпекаю примерно 30-40 минут. Все зависит от особенностей вашей духовки. Проверяйте на готовность деревянной палочкой. И еще для красивого блеска я готовый пирог смазала этим же вареньем. И получилась вот такая красота. И так как у нас в семье все любят песочные пироги, я решила испечь еще один пирог, но с другой начинкой. Муж мне домой принес ежевику, и я сразу сообразила еще один вкусный пирог. Я уже такой готовила. Кстати, кто первый раз заглянул на мой канал и не знает, у меня есть и кулинарный канал на ютубе. Я там выпускаю только рецепты, так что кому интересно, заходите в гости, буду рада новым подписчикам. Ну а мы с вами продолжим. Рецепт теста будет такой же, только на этот раз мы отложим небольшой кусочек теста в сторону для украшения. Форму я уже подготовила, только мне еще понадобится баночка варенья из лесных ягод. Баночка у меня 370 грамм, и я использовала всю баночку. Смешиваем варенье с ежевикой, и если у вас нет ежевики, используйте любые другие ягоды, тоже будет очень вкусно. А теперь этой смесью заполняю пирог. А теперь на досточке раскатываю оставшуюся часть теста.
Берем вот такую маленькую форму для печенья в виде сердечка и формируем много маленьких сердечек. Я взяла самый маленький формат этой формы. И теперь выкладываем их по кругу нашего пирога. Я сегодня решила так украсить, а вы украшайте, как больше нравится вам. А теперь вилочкой слегка приминаю края. Это выровняет край и придаст узор нашему пирогу. И теперь отправляем в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 180 градусов и выпекаю также 30-40 минут. И вот такой красивый и вкусный пирог у нас получился. С нежным песочным тестом и кисло-сладкой ягодной начинкой. Очень вкусно. А теперь приготовим вот такие ароматные ананасовые кексы. И я еще их присыплю сахарной пудрой. Это отличный вариант для фуршетного стола. И для этого рецепта нам понадобится 2 яйца, 120 грамм сахара, 125 грамм йогурта, 60 миллилитров растительного масла без запаха, 8 грамм разрыхлителя, 50 грамм кукурузного крахмала и 170 грамм муки. И еще нам понадобится баночка консервированного ананаса. И выпекать я буду вот в таких формочках. Диаметр этих формочек 10 сантиметров. И как всегда вначале смешиваю яйца с сахаром. Девочки, все рецепты, которые я показываю в этом видео, я оставлю в описании под видео. Немного взбиваю венчиком и затем добавляю растительное масло. И сразу добавляю йогурт. Я использую простой белый йогурт, а вы можете использовать ананасовый или ванильный. Хорошенько перемешиваю и затем добавляю разрыхлитель и крахмал. Снова перемешиваю и затем добавляю муку в несколько этапов. У нас должно получиться тесто вот такой консистенции. А сейчас формочки смазываю растительным маслом и присыпаю мукой. А теперь каждую формочку заполняю 2 столовыми ложками теста. Из этого количества теста получается 8 штук. Не нужно заполнять до краев, заполняем примерно третью часть формочки. И стараемся распределить равномерно. А теперь берем кольца ананаса и выкладываем сверху. Выкладываем форму для выпекания и отправляем в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 180 градусов и выпекаю минут 30. Но все зависит, как всегда, от особенностей вашей духовки. И вот такие аппетитные, симпатичные кексы у нас получились. Я еще их присыплю сахарной пудрой, и получится и красивее, и вкуснее. Я уверена, что моим гостям они понравятся. Ну а мы перейдем к следующему рецепту. Испечем закусочные круассаны с мясной нарезкой и сыром. Эти круассанчики советую подавать в горячем виде. Так намного вкуснее. Беру вот такую мясную нарезку. Нарезку выбирайте как можно тоньше и любой тонко нарезанный сыр, но не плавленые сырки. Затем беру упаковку слоеного теста прямоугольной формы. Для этого рецепта нам понадобится 2 упаковки. Дальше выкладываю мясную нарезку, покрывая всю поверхность теста. Вот таким образом. Теперь сверху выкладываю сыр. Теперь беру вторую упаковку слоеного теста и накрываю сверху.
Дальше беру нож для пиццы и нарезаю кусочки треугольной формы. У меня получилось 8 штук. Вот таким образом. И затем закручиваем их и придаем им форму круассана. И получается вот такой красивый круассанчик. Выкладываем их в форму для выпекания и затем смешиваем желток с небольшим количеством молока и смазываем их. И сверху посыпаем кунжутом. Вместо кунжута можно посыпать маком. И теперь этих красавчиков отправляем в духовку. Духовку разогреваем на 180 градусов и выпекаем, пока слоеное тесто не станет красивого румяного цвета. Отправляйте их в духовку в последний момент перед подачей на стол. И вот еще одно вкусное и красивое блюдо к нашему столу. Ну а мы перейдем к следующему рецепту. И приготовим мы еще закусочный пирог из слоеного теста с творожной начинкой и горошком. Напишите мне, кто еще такой пирог никогда не готовил. Это очень вкусно. И так как мы будем использовать готовое слоеное тесто, будет еще и быстро. Беру 250 грамм замороженного горошка и отправляю в сковороду. Наливаю немного воды. Добавляю немного соли и оставляю провариваться под крышкой примерно 10 минут. Пока горошек тушится, мы натрем немного сыра пармезан, нам понадобится 80 грамм. Натираю я его на самой мелкой терке. Тем временем горошек проварился, выключаем, сливаем остатки воды и оставляем остывать. А теперь беру 250 грамм рикотты, добавляю тертый пармезан, присаливаю и добавляю немного черного молотого перца. Хорошенько перемешиваю и добавляю 2 яйца. И снова хорошенько перемешиваю. Тем временем горошек остыл, перемешиваю его с творожной начинкой и готово. Вот такая начинка у нас должна получиться. Затем беру слоеное тесто круглой формы и выкладываю его в форму для выпекания. Моя форма диаметром 26 сантиметров. Затем вилочкой прокалываю тесто вот таким вот образом и заполняю пирог начинкой. Распределяем хорошенько начинку до краев. Затем края загибаем к серединке. Затем немного зажимаю, чтобы получилось красиво. И приминаю слегка вилочкой. А сейчас смешиваю желток с молоком и смазываю края пирога. И так как я обожаю кунжут, посыпаю сверху на края пирога. Ну вот и готово, можно отправлять в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 180 градусов и выпекаю до красивого румяного цвета. И вот такой обалденный пирог у нас получился. Обожаю такие пироги. Это отличный вариант для праздничного стола. Девочки, получился отличный фуршетный стол, и все остались довольны. А моей сестре спасибо за эту красоту. Эти цветы из ее палисадника. Посмотрите, какая прелесть. Напишите, если кто-то из вас готовил какой-нибудь из этих рецептов. Мне очень интересно. И еще мне интересно, кто родился, как и я, в июле. Давайте узнаем друг друга получше. И как вам такой формат видео? Подписывайтесь на канал, и мы вместе с вами будем ездить на прогулки, готовить разные вкусняшки, заниматься домашними делами и просто общаться. И еще мы вместе с вами посетим красивые места Италии. И подписывайтесь на мой кулинарный канал, там я выпускаю разные рецепты, как десерты, так и много овощных и праздничных блюд. Ну и на этом я с вами прощаюсь, увидимся в новом влоге, до скорой встречи!